Шаман, который прославился на весь мир своей песней «Я русский», планирует коллаборацию со знаменитым спортсменом Джеффом Монсоном. Последний недавно отказался от американского гражданства и стал исключительно русским. Уважаемые зрители, после просмотра пишите свое мнение в комментариях и обязательно поставьте лайк, если вы также поддерживаете певца Шамана. Посмотрим, сколько нас. А мы начинаем. Я паспорт получил, я чувствовал, что я русский. Для меня это важно. Борец Монсон, обладатель черного пояса по бразильскому джиу-джитсу, с гордостью заявил, что теперь у него остался только российский паспорт. А значит, песня «Я русский» к нему подходит как нельзя лучше. Несмотря на то, что Шаман очень щепетильно относится к экспериментам над своим хитом, он все же считает, что можно создать клип, где снялся бы Джефф. Можно придумать какую-нибудь историю, где артист и спортсмен вместе бы спели песню «Я русский». Но это надо делать не в виде официального релиза, а в виде любительской съемки. Например, в клубе и снимать на телефон, заявили в пресс-службе певца. Как говорит помощник Шамана Антон Коробков-Землянский, этот популярный трек уже больше, чем сам артист. По его словам, песня живет своей жизнью, у людей свои ассоциации с ней. Ой, какой есть, и меня не сломать, и все потому что я русский. Это как в гимне, вырезать слова или музыку. Если даже сам артист начнет это делать, он этим подаст нехороший пример. Все видели, что случилось с Гудковым, который после своей пародии был вынужден уехать из страны. Его захейтили, отменили все корпоративы, общественность была возмущена, напоминает Коробков-Землянский. Вот почему и Шаман будет подходить к процессу создания новой песни вдумчиво и осторожно. Как вариант, Джефф Монсон может спеть «Теперь я тоже русский», допускают в пресс-службе исполнителя. Уважаемые зрители, а как вы представляете себе этот клип? Пишите свое мнение в комментариях. Мы продолжаем. Ярослав готов обсудить сотрудничество. Нужно придумать легенду для клипа, где и почему герои встретятся. Нужны естественные и логичные обстоятельства. Надо раскрутить сюжет, подчеркивает помощник Шамана. Сам Джефф Монсон тоже слышал хит артиста и вдохновлен идеей сотрудничества. Песня «Символ» вдохновляет спортсмена. Он считает, что песня «Я русский» является настоящим символом России и может вдохновить людей на большие дела. Таким образом, сотрудничество Шамана и Монсона может стать настоящим событием для музыкальной и спортивной индустрии. Они объединятся в необычном проекте, который может показать, что музыка и спорт могут быть ближе, чем мы думаем. На этом все, уважаемые зрители. А что вы думаете про это видео? Пишите свое мнение в комментариях, ведь мы уверены, вам точно есть что сказать. До скорой встречи!